Вера сопровождает человека в повседневной жизни, в молитве, в тишине, в мыслях. Образы и символы, созданные с уважением к традиции, сохраняют глубокий духовный смысл. Они становятся частью дома, частью пути, частью внутреннего мира. Это выбор, который делается сердцем. Orthodox Art Corporation and Cross. Перейдите по QR-коду, чтобы ознакомиться с изделиями нашего магазина.